природы весь год дела, дела, хотя в ее-то годы и отдохнуть могла. По расписанию строго живет она давно. Ведь времени немного, а дел полным-полно. Весной проснется первой, разбудит птиц, зверей, и почки на деревьях раскроет поскорей. Черпнет воды из речки, дождем умоет лес, и солнышко, как печку, растопит средь небес. Полно забот, и лето спешит природа в сад, политься ярким светом, деревьям сшить наряд. А ягоды с грибами, а травы и цветы все нужно ей, как маме, успеть до темноты. Должна она под осень устроить листопад, помочь березкам сбросить потрепанный наряд, собрать картошку с грядок, сжечь листья из садов, все привести в порядок до первых холодов. Ну вот, и снег кружится, становится темней. Природа спать ложится с началом зимних дней. Крылья ее метели ей навевают сны. Спи, матушка, в постели, до будущей